Всем зрителям, подписчикам моего канала. Сегодня уже 10 у нас мая 2019 года. Всех с прошедшим праздником. С Днем Победы. Вчера не смог снимать. Катались с Малюхой по Западному Крыму. Вот. А сегодня решил сейчас показать, как работает пчела. В общем, несколько дней у нас погода такая. Переменная облачность. Чуть-чуть временами дождик брызгает. Последние вот несколько дней. Травка прет. Вчера катался по Западному Крыму. Я так на Евпаторию туда. На Саке, в общем, прокатился. Через степь и так заодно как бы наблюдал. Рапс стоит в этом году довольно-таки такой, как сказать, мощный такой. Не помню, я давно такого рапса, чтобы стоял. Такой высокий, такой прямо, налитый прям. Стебли такие. Останавливался, я смотрел, но вчера ветер был сильный, как бы пчелы так не наблюдалось. Сильный был ветер, сегодня ветер меньше. Я думаю, когда тепло, хорошая погода, хорошо работают пчелки. Вот. И наблюдал поля целые с сурепкой весенней, насеялась в соседнем районе. Такие интересные места как бы. И пчеловодов в округе нет. Просто люди не в курсе, где можно было бы хороший взяточек взять. Сурепки, например. И рапсовых полей. В процентном соотношении, конечно, в основном преобладают в этом году у нас это зерновые. Зерно сейчас. Зерно требуется на экспорт, поэтому зерно больше садят. Хотел снять, как вычухалась семейка, которая кулак пчелы перезимовала, но мы ее, правда, вот этой соседней, которая потравилась, мы подсилили остатками пчелы, но я не сказал бы, что мы там много добавили, еще кулак добавили. Потому что большая часть той семьи потравилась. Натаскали травленого нектара, и потом было резкое похолодание, они этот нектар именно ели. Травленый, даже матка погибла. Только часть пчелы выжила, которые, видимо, не ели этот нектар травленый. С каких-то буквально там 1-2 дерева, может, потравили каким-то китайским ядом. Они именно на нем работали, натаскали, и этого хватило семье осыпаться. В общем, вычухалась семейка, там расплод даже так прилично. Сейчас к акации, думаю, будем уже накидывать и магазинчик. Под медок будут работать. В принципе, как до акации у меня уже всем можно будет накидывать магазинчики. Некоторым и по 2. Уже зарослись, надо косить. Сейчас дождики пройдут. Потому что вот такая травища. Зато козам будет что зимой кушать. Вот такая тут работа. Я так пчелам пытаюсь чуть-чуть. Сейчас мы вот так согнем, чтобы работать было легче. Не знаю, слышно будет, не такой густый. Сетка. Вот так работает пчела. Сегодня с 7 утра так работает. 25 градусов, я не помню, говорил, не? 25 градусов сейчас тепла. Если бы не было облачности, то было бы сейчас где-то 30-очка с лишним. Я думаю, вот такая вот работа идет. Пчелы тут кружляют. Трава мешает, надо, в общем, надо будет косить. Сегодня вечером надо начинать, наверное, косить, потому что сейчас циклончик уже, может, пройдет чуть-чуть. Все, уже такая работа хорошая уже. До сбор. Сейчас видосик вам залью. Думаю, надо будет заглянуть сейчас в магазины, может. Попрошу жену поснимать. Возможно, тут уже надо вторые магазины под мед подкинуть. Уже пора, возможно, в эти семьи. Я тут без вас несколько дней назад смотрел вот эту семейку, там они подлились медом. Крайние рамки неплохо так подлили, в общем, идет взяток хороший.
Ну, взяток сейчас зависит, это как бы, ну, от пчелы, конечно, насколько она мясная, либо медовая. Если пчела медовая, то даже при небольших семьях она довольно-таки неплохо таскает мед. И плюс сильно гнезда не надо расширять, потому что на мясо не надо переводить. Но опять же, если пчела не мясная, то она будет все равно таскать мед, даже если вы перерасширите. У меня мясная, ой, у меня именно медовая пчела, как бы от мясной я избавился. Сейчас у меня вся более медовая пчела. В приоритете у нее носить мед, а не делать мясо. Ну, поэтому у нас такие взятки берет довольно-таки неплохо. Разнотравье, майское разнотравье. Поэтому по-майски мед брать у меня не проблема. С этой всей кашки, с этой. Сейчас как бы вся пасека уже работает. Естественно, что эти семьи посильнее, они лучше работают. Лучше гудят. Мешает им трава. Будем потихонечку уже подкашивать. Потому что вот мешает им прямо. Ароматище стоит. Короче, там залито уже 100% магазины. Надо, наверное, будет им подкидывать. Пыльцу несут, мед несут. Все хорошо. Тихонько набирают силу семьи. Ну вот, опять же, у нас сильная семья, у нас на стандартной рамке длинной хуже работает почему-то. Не знаю, так. Почему-то все семьи, которые на стандартной рамке, но длинной, они хуже работают у меня, чем северокрымские. Хоть даже вот, сейчас я пройду тут, чуть помешаю. Вот даже та семейка, которую мы тут помогали, которой расплод был помороженный, которую мы подкидывали, подсиливали. Даже она работает нормально. То есть даже на нее, в принципе, ну, я как бы пробегался перед похолоданиями. Рассматривал, уже подлитые они нормально медом. Проблем с кормами там нету, чтобы там, как я у некоторых пчел досмотрю, рамки звенят. Ну, это, я думаю, из-за большой насыщенность большая пчелы у них. Не хватает. Просто тупо не хватает разнотравия. Пчелам запасы сделать. У меня плотность пчелы меньше, поэтому сократили до оптимальной. И поэтому идет у пчел с разнотравия товарный взяток. Все работают. Идет работа. Кашка сейчас может. Извиняюсь. Ну вот, пчелки. Вот. Видно будет, нет? Вот пчелка на кашке работает. В общем-то эта кашка хороший медонос. Сурепка цветет. Эта кашка, не знаю, как она там по-научному называется. Все на ней тут работают дикие пчелы. Все цветет. А здесь такие уже заросли, дебри, трава прям прет. Вот сейчас. Куда полетела? Иди сюда. Вот, пчелка работает на кашке. Вот, собирает нектар. Она прям на нее не садится, потому что маленькие цветки, она прям в полете. Так зависает и нектар собирает с ней. Ну, хороший медонос эта кашка. Это так. Не помню, у соседа дети там играются. И тут пчелы работают, и никто никого никуда не жарит. Поэтому я говорю, у меня тут только миролюбивую пчелу можно держать. Трава, прет. Прет в этом году, давно такой травы не было. Хорошие осадки. Тут вычухивается. В общем, этим как акация начнется, я буду подкидывать магазинчики всем. Уже пора будет, буду частично мед поднимать. У меня акация чистая не получается, она у меня будет просто перемешана с разнотравьем. Кстати, когда у меня акация там не дает, вот на этой тоже, кстати, работает.
На сирене пчелки бывают работают. Ну, сейчас есть поинтереснее что-то, когда видно нету поинтереснее, они работают себе вполне. А это вот цветочки уже обсыхают. Часть это так она цветет, в общем, сирень. Ну, вот видно, там даже лед уже такой уже вычухивается семейки. Неплохо. И это буквально пару рамочек подкинул, подсилил с пчелой, с расплодом на выходе, и все, и она пошла. Очухалась, а это пчелу чуть-чуть подсилил и тоже пошла. Да, она и так бы, я думаю, пошла бы. С кулака пчелы она неплохо развивалась. Это розик 1075, и там частично моя пчела с потравленной семьи. Они отличаются, кстати. Трозик 1075, они более крупные пчелы. Которых я подсиливал, видно, они более мелкие. То есть, ну, я прям вижу, они по цвету чуть отличаются и более мелкие. Трозик 1075 более крупный, чем моя пчела. Сами пчелы по размеру и матки более крупные. Тоже семейка, кстати, подливается так уже неплохо, так что будем смотреть. Может, частично будем отсюда даже мед поднимать. Или просто магазины дам, они сами подобьют. Если матке надо место, они освобождают, подбивают хорошо. В улье дупле они прямо капитально подбивают. Снизу вверх в магазинчике. Буквально ставишь, они за ночь освобождают матке место, чтобы работало. Ну, где вот в смысле расплод выходит, они подливают медом сразу. Если даешь магазинчик, есть куда им девать, они поднимают его ночью наверх. Моментально прямо и матка начинает сеять уже в эти рамки, засеивает. Несмотря, в общем, на плохое развитие, весенние потихонечку вычухиваются и носят уже мед товарный. Будет майский медок. Напомню, сегодня только 10 мая. Сейчас я пойду видео это вам залью, освобожу память. Попрошу жену. Возможно, она поснимает. Это у меня с этими козами ногу повредила. Козы это не только молоко, но еще и травмы постоянно. Дергают, в общем. Веревка за ногу может замотаться, так что поаккуратнее с козами, у кого там козы. Не только пчелы, как говорится, опасные животные, еще и козы тоже. У них есть рога, и калечат они аж бегом тоже и ноги, и что хочешь. Блин, ну запах просто непередаваемый. Жаль, я не могу вам передать через видео запах. Так пахнет вот эта кашка, я сейчас тут сижу как раз. Как эта кашка пахнет, какой аромат идет с ульев. Какой гул стоит пчелы. Думаю, камера тоже сильно не передаст. Такая сетка. Даже при несильных семьях у меня в этом году сеточка отличная просто. Да, акации еще прилично. Сейчас даже и близко она нет. Ну и вон. Вон видно будет, да? Каштан, в общем, цветет. Отлично, тоже классный медонос. Жаль, у нас их не сильно много, но есть. Тоже дает свою эту долю нектара в майский мед. Ладно, все. Спасибо за просмотр, всем пока, пойду с женой поговорю, может быть, поснимает, сейчас разберем быстренько. Что-то погода как-то на дождике. Тучки такие, может быть дождик сегодня. И пчелка спешит быстрее натаскать. Может чует дождик, дождем в воздухе пахнет. Ладно, всем пока.